Я уже в автобусе, жду отправления как раз. Скоро отъезжаю. Сел я уже в автобус и еду, буду ехать уже на Мишкальц. Как раз. Все. Люди уже тоже сидятся. Отдых. Сейчас. Все, выехал я уже с вокзала Кошице на автобусе. Он летит еще сверху самолет еще по небу. Как раз шлейф идет. Проезжает трамвай. Еду я уже по дороге, еще это черта города. Вообще-то от Кошицы до венгерской границы это всего лишь 20 километров. Что? Это уже частный сектор тут идет. Автосалон Volkswagen как раз находится тут, заправка. Красота вот нереальная просто. Как красиво. Дорога не сильно широкая, но в хорошем состоянии. Тоже видно пространство вокруг, горы, поля. Уже выехали за пределы города уже. Как раз. Вот развязка.
это словацкое село я проезжаю. Вот. Такие дома стоят. Так живут простые словаки. Богаче дома, у кого-то беднее. Но в целом пристойно. Дорога уже пошла пошире немножко. Проехали уже село. Везде очень хорошие, не то что в Украине. Направление. Ехали на территории Венгрии уже только что. Уже началась Венгрия. Это стоянки уже автомобилей. Не больше, чем... Так, сколько времени сейчас? Ехали всего лишь 20 минут до венгерской границы. Из Кошицы. Село началось. Сейчас и привезли уже до станции, и сейчас будем пересаживаться ехать на Мишкальц. Да. Как раз дальше просто автобус не идет. Потому что с двумя пересадками оказывается, что все, пересадили нас на поезд уже, который едет до Мишкальца. Да. Сейчас уже еду до Мишкальца. В принципе, на этом поезде уже до Пештата, я не знаю, сколько билетов стоит, тогда решу, ехать прямо, пересаживаться с поезда или с самой станции, там купить билет. Все, уже в меру проехали сейчас. Все, вернулся я уже в Мишкальц уже. Ну вот же на вокзал. Так что буду сейчас покупать билет на Будапешт. Буду ехать оттуда, отсюда уже в Будапешт. Все.